Я очень рад, что меня вызвали в молодежную сборную. Я хочу себя проявить здесь по хочу зацепиться, чтобы меня и дальше продолжали вызывать. И я бы не сказал, что это была какая-то большая неожиданность, но это было очень приятно. Я считаю, что своей работой я буду доказывать, что я заслуживаю здесь поклониться. А, в зимку знаем, что вы пробовали свои силы в Карпатах. Что вам забракло, чтобы в Львове закрепиться? А, да, сейчас это не имеет значения, потому что я нахожусь как бы, в составе сборной. Но если так сказать, то мне ничего не хватило. Как бы, это просто вышло так, что я ушел оттуда в Аренду из-за каких-то сложившихся ситуаций в Карпатах. Я на самом деле играл в Карпатах, просто перебывал в Аренде. А, як вас сприйняв колектив, як взагалі з ким вже встигли подружитися? Я всіх мальчиків тут більш-менш заочно знаю, і є два десита, є Жора Буща, я його знаю теж Одеси. І є кілька мальчиків, яких я просто так ще з дитячої школи. Сергій Ковалець, головний тренер збірної, От, які ваші враження від спілкування і роботи з ним. Мы с ним вчера перед игрой пообщались, и он очень дружелюбный, приветливый человек. Сказал, что все нужно вести, пообщались с ним приятно, и я, скажем так, в восторге от, как от человека, так и от тренера. По него хорошо. Попереду национальной сбирной, очень важный матч с Испанией, рискните заработать зароби, свои прогноз на этот матч. Но я вам скажу так, что я понимаю, кто будет вызван в сборную. И глядя даже по тем матчам Днепра, Динамо, Шахтера, я думаю, они дадут бой испанцам. И я думаю, нельзя сказать точно наверняка, но я думаю, игрой так -то точно мы будем, знаете, довольны.